ваш новый ремонт не прослужит вам долго, если у вас есть любимый кот. Вы только заехали в новую квартиру, а через полгода ее уже не узнаете. Привет, я Ангелина, комплектатор студии Арт Квартал. Здесь мы рассказываем о фишках дизайна и ремонта. Подписывайся. Итак, как же создать долговечный интерьер, совместимый с котом? Первое. Мебель. Выбирайте в качестве обивки дивана микровелюр. На нем коготкам не за что зацепиться, как, например, на рогожке. Второе. Двери лучше под покраску. Всякие классные отделки по типу шпона и эмали намного сложнее поправить, чем просто перекрасить дверь. Третье. Красивые текстурные шторы – новый вызов, буквально новогодняя елка, потому что по ним так легко взбираться. Поэтому выбираем гладкие ткани. А какие есть любимые места в квартире у вашего питомца?